Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona prachodayat Om Bhurvuvah Swaha Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona prachodayat Om Bhurvuvah Swaha Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona prachodayat Om Bhurvuvah Swaha Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona prachodayat Om Bhurvuvah Swaha Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona prachodayat Swaha Tatsaviturvareniyam Bargo devasya dhimahi Dhiyo yona. Я на горе нахожусь. Опа! Ой! Я на горе нахожусь. А там на другой горе трасса идет. Ее хорошо слышно, как большие машины ездят. Вот, а тут спуск вниз. Вот такой спуск вниз. Угу. Я туда не пойду. Я место уже себе нашел. Я палатку ставить, так что не пойду туда. Ой, ладно. Сели. Сели. Снега мало, можно пешком ходить, и без санок ходить можно. Я просто санки взял. Я их испытываю, санки. Для того, чтобы весной можно, зимой можно было ходить по буранному следу. У меня санки специальные. Я думаю, вот здесь мы палатку поставим. Сейчас поставим палаточку. Пойдем покажем. Фу, классно. Надо потемнее сделать, наверное. Ну-ка. Может, потемнее получится. Вот так. Чуть-чуть потемнее сделал. Я даже не знаю, как и сказать это дело. Но дело в том, что мне вообще в ту зиму так нравилась палатка-автомат.
И я все время мечтал ее побольше сделать, палатку. Купить или сделать. И вот я недавно зашел в магазин. Вот. Ну, магазин это рыболов и охотник, да. И смотрю, так просто посмотрел, там всякие детальки, там все. Смотрю, палаток круглых нету. Ну, такой довольный. Ухожу с магазина, и мне навстречу попадает продавец и дернул меня за язык спросить, а нет ли у вас круглых палаток автомат? Мне не нужна она была совершенно. Она сказала, есть. И все. И все. Я говорю, тогда несите. Она из класса достала 3 палатки автомат, показала мне. Вот. Одна палатка была, ну, которая такая палатка, точно такая же, как у меня, которая была, но 2,5 на 2,5 метра она. Я посмотрел. Ну, я не знаю, я повел себя как женщина в магазине, которая увидит красивое платье, будет мучиться, так и будет хотеть это платье купить. И все-таки в конце концов она его купит. Вот и, видать, я также поступил. Увидел палатку, блин. Потом пошел на работу. Целый день ходил, думал о ней, мучился. А у меня деньги как раз были. Она все 2500, нет, 2000 все стоит. Я убежал с работы, короче, где-то в обед. Быстренько убежал, купил эту палатку и стал доволен. Ну зачем мне палатку? У меня столько палаток. Ну только что новую шил. Но я купил палатку автомат. Вот зачем она мне нужна, непонятно. Ну и все. Я ее разобрал дома, все, вытащил дуги. Дуги очень легко вытаскиваются. И все, сшил ее под себя. Перешил карманы, перешил окна, перешил дверь, перешил. По телефону сделал, по трубу сделал. По телефону сделал кармашки такие прозрачные, чтобы можно было телефон положить и, допустим, картинки какие-нибудь смотреть. Вот. По трубу целлофан под нее специально сделал. Все сделал для нее. Еще ни разу в лес не выходил. И вот сейчас первый раз выхожу. Так что извините меня. Ну, бывает такое в жизни. Ну вот. Вот такая она. Я его так стягиваю веревкой, и она в рюкзак вставляется. Так небольшая она. Целлофан для нее. Вот она, наша красавица. Вот она. Вот она. Вот такой выход переделал. На свободной стенке делал такой полукруглый выход. А здесь окно делал. Потом мы это все закручиваем. Так. Один из вариантов это фиксирование двери. Есть и другие варианты, конечно. Окно. Это окошко у нас. Ладно. Санки у нас. Особые санки. Ну, я сделаю их пошире. Я делаю их пошире, саночки. Вот. Ну, вот такие санки. Как обычные санки, но они раскладываются у нас. Вот раскладываются. И можно лежать как на нарах. Вот, саночки. Так складываются, сюда рюкзак ложится и везутся. Вот так раскладывается.
О, ну надо же. Я еще не успел открыть вентиляцию для горячего воздуха, а уже палатка круглая. Все, палатка стала круглая. Надо же. Интересно, интересно. Хорошая палаточка. О, скоро закипит. Ой, хочу рассказать, раз людям нравятся некоторые рассказы. Ну, не всем людям нравятся, но некоторым нравятся. Так у меня еще всяких рассказов, нормальных и ненормальных есть. Вот. Так что могу рассказывать сколько угодно. Только это долго слушать очень утомительно. О, как тепло стало, как хорошо. Сейчас мы вентиляцию откроем, чтобы теплый воздух уходил под... Все. Сейчас еще раз палочку ставим. Пусть теплый воздух выходит под целлофан. Вообще замечательно, аж разделся. Ложись, бычка, ложись. Значит, был такой случай. Наверное, темно слишком. Ну ладно. Ну, чуть-чуть раньше, ну, может, много лет, короче, назад, я ходил как-то, такой у меня был, ладно, ну ладно, сейчас попробую снова сказать, ничего не получается. Короче, много лет назад я ходил в горах один. В горах ходил. Вот. Ну, это зимой, не помню, в феврале или в марте. Ну и в феврале и в марте ходил один, конечно. На целый месяц уходил. Ходил с палаткой, со спальником. И вот был один такой случай. Ну, я уже в пути в горах Приполярного Урала. Это было. Собачка вышла. Было это в горах Приполярного Урала. Уже я вот третий день в пути был. Вот. Снега очень много было. Это, наверное, в феврале скорее ходил. Или даже... Не помню уже. Ну вот. Переходил реки. Но одна река не замерзла. Она называлась река Дурная. Ну, многие, может, ее знают. И вот уже к концу дня я подходил к этой реке на лыжах, с рюкзаком. Там, где я был, на берегу, не было дров. Вру. Дров не было, да, это точно. Мороз-то был 35 градусов. Тепло, говорю. Тепло. Холодрыга была просто. Это тепло было в другой раз. И чтобы согреться, вечером там покушать, чай скипятить, нужно, конечно, сухие дрова. А там, где я вышел в реке, дров не было. Снег глубокий, тропится больше, чем по колено. И речка впереди, наполовину замерзшая, а половина не замерзшая. Батарея села, пришлось заменить батарею. И вот, значит, подхожу я к этой реке. Мороз, 35 градусов на улице. А надо речку перейти, потому что на той стороне были сухие дрова. И лес сухой стоял. Можно было свободно там даже и отдохнуть, и жить там день-два. Вот. Я остановился на реке и стал пилить дрова. Не дрова, а бревна. Делать плот. Бревна все худые были, такие сырые. Ну, я напилил на плот, может, метра 2 на 2. Такой плот сделал. И веток.
не было опыта совсем по строительству плотов. Вот, залез на него, подтащил его к краю воды, и рюкзак положил на этот плот, и вот оттолкнулся, и я уже на плоту сижу, оттолкнулся и чувствую, что я поплыл к середине свободной воды. Свободная река, там еще метров, наверное, 15 было. Вот. Дурная река она есть, дурная, она не замерзает. И очень трудно летом переходить большое течение. И чувствую, что бревна расползаются подо мной во все стороны. И я сразу же и провалился в воду. И провалился и ушел с головой в воду. И встал, ну там где-то, мне, наверное, было ниже, чем по плечи воды. Вот. Успел схватить рюкзак, он тоже весь промок. Вот. И чувствую, что вода-то теплая, на улице такая морозяка, а вода теплая. Мне даже немножко понравилось, потому что теплая, прямо как в ванне. Ну, думаю, как же жить-то дальше? Встал и пошел ко льду, обратно к берегу. Пошел с рюкзаком, а еще почему-то пуховки был. Ну, и пуховка насквозь вся промокла. И я здесь вылезаю на этот лед, ну, немножко обламываю лед так, пока не вылез на этот лед. Вылез на лед и пошел к берегу, где я только что был. Вышел и вообще не знаю, как вести себя в таких ситуациях. И чувствую, что одежда на мне превращается в лед, верхний слой, как скафандр. А ведь страха не было, и паники не было. И вот на мне сверху все обледенело, и штаны, и ботинки, все вода, внутри в ботинках вода. По-моему, даже шапочка, вот не помню, тоже, по-моему, сырая была. Обледенело все. И я иду, как в скафандре. Не сразу обледенело, через минут, может, 10. Иду, как в скафандре. Внутри все хлюпает. И я понял, что... А я-то и не замерзаю, оказывается. Не замерзаю. Внутри все сыро. Дров нету. Уже сумерки. Как в таких ситуациях поступать, даже не знаю. Но главное, что и паники не было. Положил рюкзак свой окаменевший возле дерева и пошел вдоль берега. Хоть какую-нибудь сушину найти. Иду, ищу, и ничего нету. И вдруг вижу, прямо на льду, метров 100 от того места, где я вылез с реки, лежит огромное-огромное весло. Из дерева сделано. Толщина, вот такая, наверное, толщина весла. Это толщина рукоятки и длина, наверное, мне показалось 3 метра весло с лопатой выточенное. Единственная сухая вещь была в этом лесу. И вообще в округе. Я обрадовался, конечно. Взял весло и пошел обратно. Но я не испытывал холода, потому что вода была теплая, внутри она не замерзала, и как бы не было холода. Только сверху все, как космонавт ходил. Пришел, распилил это весло, расколол его потихонечку спичками. Спички тогда еще носил. Зажег спичками под елочкой, натянул тросик между деревьями, сделал костер и начал потихоньку раздеваться. И Коля вбил вокруг костра и стал возле костра все обкладывать это, чтобы сохло. Но тут же надо было варить, тут же котелок повесил, чтобы хоть перекусить что-то. Ну, разделся до трико, дальше уже раздеваться нету смысла, потому что холодно на улице. Трико все парит, футболка парит. Я костер накрыл, как палаткой одежды. Со всех сторон была одежда висела. Вот. Но ведь у меня еще был пуховый спальник. А вы знаете, что такое, если пуховый спальник промокнет, то это навсегда. А он и задубел, он такой, как, знаете, как белье мороженое с улицы заносишь, вот таким пластом он был. Это единственная вещь, которая
меня беспокоило, конечно. Я поставил спальник возле костра, тоже на тросик опер. И часа 4 топил это все весло, подкладывал, грелся. Но самое главное, чтобы надо было чай согреть и перекусить, суп сделать, поесть. Вот. Конечно, ничто не высохло на мне. Спальник растаял, и был сырой спальник такой. Не морозом, а сырой. Все пропиталось дымом. Собачка пошла гулять. Вот. Все, уже на улице темно. Ночью температура до 45 градусов упала. Ну, нечего было делать, только когда уже поел, все, посидел, сидел долго-долго возле костра, когда последние лучинки не жег. Одел все теплое, влажное на себя. Также пуховку надел. Поставил палаточку. Ну, палаточка капроновая, а если промокнет, ее можно лед выбить, стряхнуть и поставить. Залез туда, накрылся спальником, в пуховку залез. И вот это, ну, сверху образовался опять кокон холодный, как его, ледяной. И в этом в коконе и в сырости внутри. А в сырости тепло было, как ни странно. Вот. И я всю ночь как бы впадал в сон, просыпался, впадал в сон. Ну, ждал, когда свет придет. А свет придет через 10-12 часов. Наступит светлое время суток. Вот. Сейчас немножко займусь печкой, да, готовкой еды, а потом дальше расскажу. Вот так и живем, не ждем тишины. Мы юности нашей, как прежде верны, а сердце, как прежде, горит от того, что дружба превыше всего. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад. И радости встреч, и горечь разлук мы все испытали, товарищи, друг. И там, где когда-то влюбленными шли деревья, теперь подросли. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад. Не созданы мы для легких путей, и это повадка у наших детей. Мы с ними уходим навстречу ветра, вовек не состарится нам. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад. Я забыл посолить яичницу, надо же. Вот как бывает. А сейчас уже поздно, но я посолил все равно ее. Зато сало соленое было, может компенсируется. Все равно вкусное. Много не будем показывать на камеру еду. Это уже и не надо. И вот чем... Да, Боречка, моя красавица.
печенье овсяное. И чем закончилось все это дело? Конечно, я дождался наконец рассвета, когда расцветет. Вот. Весь влажный внутри был, теплый и влажный внутри был. Расцвело. И тут дров нету, ничего нету. Нужно возвращаться как-то. Я знал, что уже домой пойду. До дома еще 3 дня было ходьбы. Я знал, что у меня этот, как бы, и неудачно получился выход в лес. Я так думал. Вот. Потом я ведь как бы все на себя одел. Так что мне даже и раздеваться не одеваться не пришлось. Вот. Натянул кое-как замерзшие ботинки на себя. Хотя они у меня спальники были. Так, не замерз, сырые, но не замерзшие были. Сложил как конверт. Мешок спальный, палатку сложил. Все запихал в рюкзак. Вот. Все в рюкзак запихал и пошел обратно. По другой, правда, ложне. Там через бугор, через гору, там еще через 2 ручья. И вот шел. Шел и не останавливаться ни в коем случае нельзя было. Потому что когда я останавливался, больше чем 15 минут, я чувствовал, что начинало тело остывать. И вот так шел. Весь световой день шел. И дошел. Я знал, что там балок есть один. И дошел до балка уже к вечеру. Уставший, такой влажный, весь замученный. Дошел до балка, а в балке там была печка. Я печку растопил. Не, печка уже теплая была. Там ушла группа стояла. Туристов какая-то до этого. И как бы и дрова были. А там обычно возле балков другие балки стоят, которые на дрова разбирают. Вот так у нас на севере было. Старые балки. Вот. Нарубил дров, наколол дров. И вот дошел до балков я. Нарубил дров, натаскал дров. Растопил печку. Все развесил, все. И возле печки лег, подвинул скамейку, лег возле печки и уснул. Так, наверное, сутки проспал. Ну, подкидывал печку, конечно, вставал. Но сутки провалялся. Там я был на избе 2 суток, потому что все сушил. Пока все высохло. Отдыхал, сил набирался. И все, думаю, уже все. Сейчас попробую уже до станции дойти, где можно на поезд сесть. Вот. Ну, сухое, все подготовлено заново, отдохнувший. Утром проснулся, рюкзак собранный, все. Вышел на улицу из балка. Ну, еще как бы только расцветать начинало. На улице чистейшее небо, звезды горят, снег лежит, сияет. А впереди горы. И слышу музыку. Как будто орган играет. Смотрю на горы и вижу, это горы звучат. Они звучат такой прекраснейшей, огромнейшей музыкой. С вершин их идут всякие белые полосы с вершин гор. Собачка это неинтересно пошла. Все переплетается в узорах. Небо все пронизано какими-то всполохами, светлыми какими-то линиями. Горы прямо излучают с космосом. Взаимодействуют как-то. И музыка по горам разливалась. Красивейшая музыка, сильная музыка гор. Даже не передать словами, как орган звучал. Мне это, конечно, очень поразило. И я понял, что я не пойду домой. Не пойду домой. Пойду в эти горы.
Все, взял рюкзак, закрыл баллок, все, прибрался, там печку затушил. И пошел в горы. И еще целый месяц ходил там в горах. А там другие всякие приключения были. А так бы мог бы просто домой пойти, если бы я не услышал музыку гор. Больше я никогда не слышал музыку гор, а вот в это время я услышал. Очень было поразительно, что во время купания и ночевки в минус 45 градусов сырым весь. Не было ни страха, ни паники, ни падения духа не было. Главное, духа падения не было. Очень странно. Чувствовал, как бы все нормально, как бы нету опасности. То есть, может, это, конечно, плохо, что тело не чувствовало опасность от мороза, от воды и от того, что все кругом заледенело. С одной стороны, это плохо, наверное. С другой стороны, хорошо. Не знаю даже. О, печка растопилась опять. Сейчас подкинул. Стреляет печка. Хороша. Вот так. Такой небольшой глупый рассказ о рядовом случае в горах. Уже темнеет на улице. Собачка там опять кого-то облавит. Может, кто-то идет по лесной дороге или едет. Нам уже надо тоже собираться, идти домой. Потому что в темноте собираться и выходить тоже неохота. Не с ночевкой вышли в этот раз, а просто вышли проверить палатку и печку. И саночки проверить. А потом все это надо будет дорабатывать, доделывать. Вот такие дела. Позвать собачку. Оля, это я. Пришла, на свист пришла собачка. Иди сюда, приходи. Что там делаешь? Кого ты там увидела? Не даете. Отряхнись, отряхнись. Эх ты. Красавица ты, красавица. Сейчас уже будем собираться скоро. Булочка пришла на свист, мы ей сейчас дадим. Молодец, молодец. Я ее позвал, она пришла. Молодец, худенькая собачка такая. Сытенькая собачка. Булечка ее зовут. Красотулечка.